понял всех и всех сразу, книги начал писать, прочитав много книжек и сумел воспитать самых добрых мальчишек, но не зря и любил казахстанские степи, где когда-то грустил автор шлягеров этих, и с моей головы шляпаны чурпала на вершине судьбы. Снова юность настала, я вокруг погляжу, гости ярче алмазы, я вам проще скажу, он мой друг Алибас. Браво, Гена, браво! Сейчас Марина Хребникова, ну посмотрите на мою улыбку такой улыбки... У... Давай еще, еще, в ад, камеру, в камеру. Нет, такой улыбки не бывает у людей. Ну да, вы понимаете. И если она у меня есть, то это Геннадий Львович и Клуб 33, в котором я состою уже 25 лет. Садись, Азиза, Азиза, поздоровался. Да. Поздоровались, Азиза. Да. А -ха -ха. Давай в камеру, в камеру покажите. Да, все, пока. Не, не, давай. Я. Покажите. Поговорите со мной, друзья. Я прошу. Поговорите со мной, друзья. Ja,